і згадаємо про Нещодавно трагедію, яка сталася в Грузії в столиці Грузії в Тбілісі? І наразі ми маємо прямий зв'язок із волонтеркою Наталкою Чивільовою. Вона жителька і вона жителька Тбілісі, і вона зараз розкаже, що наразі відбувається сьогодні. Там кого вже допомогли врятувати, і що відбувається взагалі на цей час. Алло, Наталку, доброго дня! Добрий, добрий день. здравствуйте! Розкажіть, пожалуйста, як сейчас відбувається спасательной работы и э, кто уже э, нашел своих родственников, которые были утеряны? Ну, Еще очень много остается ненайденных людей. Вот сейчас только что на месте, где мы волонтеры находимся, одного человека нашли, мы пока не знаем, кто мужчина и женщина. Ну а так подключены все, молодежь, mm -hmm. родоведение, все вместе стоят работает просто тяжело говорить. нервничать по телевизору всего это не покажешь, не увидишь, то, что произошло. А скажите, пожалуйста, число жертв возросло или также остается, пока вот по моим нет, данным, 12 же. людей погибших? Да, да, пока так, же. пока так же, да. Что происходит сейчас с зверями из зоопарка? Ну, мы на другой части города находимся, там, где именно. Река, Но они уже не гуляют вот, по городу? Собачьи, нет, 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 нет. Всех уже поймали, все на месте, верхняя часть зоопарка, он остается целым, и животные там, то, что показывали по телевизору по поводу крокодилов, это было неправда, крокодилы были в аквариумах своих, они не пострадали, были на месте, так что это было все. Как бы так, неправда насчет крокодила. Бегемот, да, бегемот у нас гулял по улицам. А какие сейчас происходят работы для помощи людям, которые пострадали? Может быть, ну, какие-то полевые абсолютно... кухни организованные, жилье? Да, ну вот мы организовали кухню. Вчера утром рано мы выставили, Фейсбук очень сильно сработал. Все люди абсолютно, кто читали, делали репосты, все приносят из дома еду еды много хватает, супермаркеты помогают водой, и, в принципе, все участвуют, мы стоим все вместе, беда mm -hmm. не стала за нацией. Тут и русские, и грузины, и казахи, и украинцы, мы все стоим вместе. Все помогают. Рядом со мной стоят из Запорожья девочка, из Киева, из Донецка, муж с женой рядом с вами стоят. Все вместе. И русские, и грузины, и армяне. Так что нация в беде не имеет значения. К сожалению, это бывает, что горе объединяет людей. А скажите, а какие официальные лица уже предложили, каких стран предложили помощь вашей стране, вашей Вы Знаете, беде? Бывает сейчас большая делегация. Вот был только что, мы сами видели, ваше посольство украинское было. Но так как мы заняты кормежкой людей, очень много рабочих работают круглосуточно. Поэтому эту информацию я даже не могу сказать, не слышала, о чем говорили. Uh -huh. Вот, ну, очень многие приходили делегации в разные страны. А какие, какая гуманитарная помощь уже с другой стороны пришла или такого еще не было? Вы знаете, даже по телевизору информацию такую не говорили. Я знаю, что uh -huh. предлагают, но пока еще, еще что, ничего не доехало из да? других стран. Uh -huh. Нет, нет, нет. Пока вот только местные люди а, выносят, приносят из дома и матрасы, и одеяло, потому что очень большое количество людей остались а не то что без вещей, без домов, uh -huh. у них ничего нет. Как умудрялись убегать и остались абсолютно без ничего. А есть какие-то цифры уже ущерба от этой катастрофы? Да, ну, говорили, что больше сотен миллионов, потому что снесло наш магистраль mm -hmm. э, завод, где мы находимся, это был очень крупный местный завод мясной, его не тут не существует. Ну, естественно, очень сильно заповедник пострадал зоопарк, не нервничает, я тяжело mm -hmm. говорить. И последний вопрос. Если знаете, экологи высказывались об экологической катастрофе? Что сейчас у вас происходит именно с Нет, экологической стороны? Сегодня всю эту информацию уже вылет, потому что экологи здесь на месте вот сейчас работают.